Что приятно в молдавских турпоходах, так это возможность нападать на фруктовые сады. Эта культура называется сорго, хотя сначала где-то половина группы подумала, что это гречка. Внешнее сходство, конечно, есть, но в целом нет, это не она, даже форма зерна другая. Сливы уже совсем спелые, в отличие от яблок, и невдалеке работники их собирают. А кругом много-много слив, ну и яблонь, конечно же.